Всем привет, Peugeot Boxster. Ошибка. Коди. Крутим, не заводится. Глушим. Крутим, не заводится. Эта фигня есть у Peugeot Boxster, у Stramona, Строена, у Фиатов. Не надо ничего разбирать, как некоторые пишут, пол торпеды. У нас здесь под капотом есть такая кнопка. Я ее разобрал, чтобы не нажимать, она у меня глюченная. То есть она валяется где-то за аккумулятором. И обычно как получается? Или глючит кнопка. То есть или глючит кнопка. Или когда вы резко тормознули, аккумулятор убежал. И ударил по кнопке. Я кнопку ставлю обратно. Подключаю. Вот она выглядит вот так. Вот. Вы ее, по идее, нажимаете. И после этого... лучше ее куда-то спрятать, потому что она бьется везде. И не будет работать. Теперь входим в машину. Кей-коди. И будет нам всем счастье. Вашу мать, полбуса чуть не разобрал. Всем здоровья.